как мама. Эмили, давай поиграем в прятки. Меня не видно. Не хочу. Ты что, заболела? Ой, застряла. Ой. Ты похожа на черепаху. Точно. Ой, лоб горячий. Я буду тебя лечить. Ложись. Тебе нужен постельный режим. Ой. Я принесу тебе чего-нибудь вкусненького. Хорошо. Так. Держи, а я почитаю тебе книжку. Ням-ням-ням-ням-ням. На детской площадке стоят маленькие разноцветные машинки. Красная, голубая, зеленая и желтая. Привет, девчонки! Ой, вы читаете книжку? Эмили, ты не простудилась? У тебя жар! Нужно измерить температуру. Ты еще и мороженое ешь, Эмили. Температура поднимается. Немедленно едем к врачу. Я принесу вещи. Подружка, не отставай. Бегу. Войдите. Здравствуйте, доктор. Добрый день. Что вас беспокоит? Все понятно. Расстегните куртку, я послушаю дыхание. Не дышите. Дышите. Необходимо сделать рентген. Ой, а это не больно? Нет, это как сделать фотографию. Присаживайся сюда. Все в порядке. Ух ты, как интересно. Скажи а.
спрей для горла. Он обязательно поможет. Вкусно! Рекомендую постельный режим и обильное теплое питье. Мне уже лучше. Почти не кашляю. Спасибо, доктор. Подружка, идем. До свидания.